О, я. а как ты думаешь, мы все не перебросились с шариками? Поля. ты где? Виталик. Все. Ого, зачем столько много шариков? Ну, как это зачем? Я сегодня Наташу из роддома забираю. Хочется, чтобы все спло... Коля, ну в какой маршрутке, с дитиной, ты горшочек включай, хочется чтобы все было красиво, но та, что надо забирать на лимузине, <решит> <решит> ну согласен, денег на лимузин нема. Так вы же позвонить родителям Наташи. Они всегда при Диего. Хочу тебе Ак. Стоп. А ну остав. по погромче. Министр энергетики, обвиняемый в коррупции, сбежал вместе с женой. Предположительно, в Подожди. Что я не понял? Что значит сбежал? Это получается, что у Наташи теперь, кроме мене вообще никого нет? Не так надо срочно ее забрать из роддома. Николя, спасибо, я сам справлюсь. Ева, вот ты за мной? Нет, нет, я останусь, чтобы все подготовить. Ты знаешь, что ты очень похож на Джорджа Клуни. <реш> Такой же красивый, харизматичный. И седина, а тебе только идея. Угу. Виталик, говори прямо, зачем пришел? У тебя есть лимузин? У меня нет лимузина. Виталик, зачем тебе лимузин? Да ну я хочу Наташу красиво забрать из роддома. Ох, ты ж власть! Ты же можешь любую машину остановить и использовать в служебных целях. Виталик, я вам должностное преступление не пойду. А, то есть всегда и шоу, а сегодня вдруг не. Но это как-то неправильно. Неправильно? Это ничего не подарить, когда у меня родился ребенок. А вот когда я рожала, О. мой меня дважды забирал. <существ> угу. Это, чего это два? Ну, первый раз из роддома, <существ> а второй раз из милиции, когда я отметила. <существ> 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 а у нас вообще-то свадьба. <существ> так аж хотели. Проти власті не попереш. Та ну ви не волнуйтесь, я щось заберу Наташу із роддома і поїду далі фотографуватися возле пам'ятника. Бонжорно, Віталік! А ми зараз в Афлоренції. Тут так класно! Ну а я в Києві. Тут і сьо лучше. Віталік, а де це ти? пока вы там в своей Италии, у нас запустили новые маршрутки. Вот все. Та шутка, шутка. В лимузине еду. Наташу из дома забирай. В лимузине? А не жирно ли будет, а? Валера, ты меня вообще с роддома не забрал. Ой, Марина, только не надо начинать. Валера, я тебе буду за всю жизнь вспоминать. Марина. Ты меня лишил с ребенком, ты года одной на руках. И не зарабатывай. Пси, ты, лоб, ты птили, чтобы его обеспечивать. <свист> а, а вы в таком виде собираетесь встречать жену с ребенком? <свист> ну, все согласны. Надо что-то понаряднее. О! Ну, взагалі, согласен, конечно. На тобі моя майка не так красиво смотрится, як на мене. Ну, Честно говоря, ты муки не очень. Хочется. Я платі не дам. Ладно, тогда заедем до меня до да думаю я быстро переоденусь. Виталик, что-то случилось? Не, наоборот. Все просто отлично. Лимузин есть. Она а что ты повытаскивала все в коридор. потеряла стрижку и из Нет, я решила повытирать пыль. Все-таки в доме будет маленький ребенок був бы я свободен, я бы на тебе женился. Отлично выглядишь. Понятное дело. В таком пиджаке для меня захочет родить любая. О, Оля, молодец, подготовился. Все, я пишу. Ютак, подожди. Дай я тебя обниму. Дева, ну что ты? Как будто в последний раз, ну. Ждите. Скоро в цей квартире поселится детский смех. Виталик. Удануна, ну, на mm. а у тебя случайно нет телефона директора детского садика? Ну, наша тебе. Моя внучка сегодня осталась ночевать у своего бойхренда. А зараз в садик такие очереди, что уже пора занимать. Так а что ж мы сидим? Горько, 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 горько. Виталик, ну ты не перегибай. Ты с него них с невестой. А теперь я. Да <Слышко> <Слышко> жутко, жутко. Да с юмор понимать надо. <Слышко> О, а <оно> остановить. <Слышко> веч на Кого Холо по маршруту. Сидайте 5 гривень. Послужу. Ну это уж слишком. Это ж что такое? Ну я ж не можу зпустими руками приїти. Мені знадобиться ж за от квіти купити. Евай, давай, давай, давай. давай. Трамбуються. Давайте-давайте-давайте, виходьте. Давайте, давай, ты выходи. Ты. <гум> поздравляем! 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 <гум> Натаса! Натаса! Натасенька! <гум> Извини, все, опоздав. Просто такая новость. Твои папа с мамой сбежали за границу. <гум> Я знаю. Стас? А ты что тут робишь? Виталик, я давно хотела тебе сказать, я просто не решалась. В общем, этот ребенок не от тебя, а от Стаса. от <сёк> Стаса. Мы со Стасом любим друг друга, и мы улетаем к моим родителям за границу. Так, подождите. Я гулитай ты ребенок А ребенка я оставляю тебе Мы решили, что мы хотим пожить немного для себя ну а ты очень хотел этого ребенка В общем ты будешь хорошим отцом Да виталик не нужно меня искать между нами все кончено прости. На на. Я так понимаю, лимузин больше не нужен. Мы поедем. Я извиняюсь. Виталий, а у нас в гараже сегодня что-то будет? Не, Петрович, что-то не мое настроение праздновать. Тем более, мы не думаем ждать Евы с колей. Пока. так. Я не зрозумів, що замки другі, як це може бути. Ой, я звіняюся, навірно, перепутав. Та ні, не перепутав. Вам кого? Так это вы кто такой? И что вы делаете в моей квартире, а? Э-э-э, это моя квартира. Я ее сегодня только купил. Вы у меня ничего не покупали. Как вы могли купить ее без документов? У меня есть все документы. Заверенные нотариусом. На мое имя. Так, подожди, я ничего не понимаю. Ева! Ева! А где Ева? Какая Ева? Ну, девушка, такая красивая. А, предыдущая хозяйка? Ну так она продала квартиру и уехала. Всех продала и уехала. А где Коля? Какой Коля? Ну, собака такая красивая. А, собака. Мы ее отвезли в питомник, потому что хозяйка сказала, что она ей не нужна. Так, мужчина, не приставайте, а то я сейчас вызову полицию. Поздравляю, Виталик. Тебе кинули я вот думаю, а какое первое слово сказать, мама или папа? А ты скажи, на переезде панду поездом сбила. Вот это родители обалдеют. Виталик. Так а что ж ты поработать? Надо звонить в полицию. Точно. Виталия на связи! Да. Привет. Виталик, ну что, забрал Наташу с роддома? С детинкой? Забрал. Все в порядке. Виталик, что ты какой-то такой

Так, Виталик, суммы имеем, телефон украл. родители Виталия, Колю отдали в питомник, твоя подруга Ева продала твою квартиру, и тебе не надо да жить. Наташа тебя бросила, и твой ребенок от Стаса. Отлично. Получається, що ти не мой рібенок. <плес> ти мой ребенка. І я тебе ніколи не брошу. Я не тебя тебе Натаса. Все одно в мене буде моя Натасінька. Мама для ребенка ⁇ это самое главное. Но иногда оказывается так, что лучшая мама ⁇ это папа.